Цифровизация, межмашинное взаимодействие, искусственный интеллект, 3D-печать и виртуальная реальность. Человечество стоит на пороге новой технологической революции, четвертой – индустриальной, как ее сейчас принято называть. Она коренным образом изменит то, как живут, работают и взаимодействуют люди. Какие шаги в этом направлении предпринимаются в республике и что уже удалось добиться благодаря внедрению новейших технологий, мы рассказываем в специальной программе «Цифровой Казахстан». Центральной темой этого выпуска станет безбумажный документооборот. В современном мире абсолютно все документы создаются на компьютере, однако 85% из них до сих пор распечатываются для последующего ознакомления, согласования и запуска в работу. Чтобы достигнуть получателя, этим бумажным документам необходимо проделать огромный путь, во время которого они могут потеряться курьером, быть доставленными не по адресу, повредиться при транспортировке, опоздать к назначенному сроку и многое другое. Как следствие, колоссальная потеря времени и нерациональное использование человеческих и финансовых ресурсов. Однако всего этого можно избежать, внедрив новую систему управления документами, которая называется цифровой документооборот. Он представляет собой единый механизм по работе с документами, представленными в электронном виде, с реализацией концепции безбумажного делопроизводства. Его условно можно разделить на три ключевых сегмента: внутренний документооборот, предполагающий оптимизацию работы внутри компании, внешний документооборот, включающий в себя взаимодействие с другими организациями, и блокчейн – единую цифровую базу данных экономических транзакций. В этой крупной компании по продаже фармацевтической продукции цифровой документооборот ввели вынужденно. В рамках вступления Казахстана в ВТО компании, осуществляющие трансграничную торговлю государств-членов Евразийского экономического союза, обязали выписывать электронную счет-фактуру. Выписки электронных счетов, фактур обязаны выписывать все компании, независимо по каким ставкам они завезены в Казахстан, по пониженным или по ставкам ВТО, нужно было выписывать электронные счета, фактуры. Этот закон был принят так скоро, и, естественно, мы не были к этому готовы. Вопрос необходимо было решить в кратчайшие сроки, и тогда руководство Медсервис Плюс обратилось в молодую алматинскую компанию iDocs, разработавшую платформу для управления электронными транзакциями. С момента подписания договора и интеграции новой системы прошло уже 1,5 года успешной и оперативной безбумажной работы. В настоящее время, помимо выписки электронных счетов, фактур, у нас реализовано подписание актов выполненных работ в электронном варианте. Акты сверок мы с некоторыми компаниями тоже подписываем через эту компанию. Для компании, имеющей 16 филиалов по всей территории республики, электронный документооборот стал настоящим спасением, поскольку те вопросы, на решение которых раньше уходило до 3 рабочих дней, теперь занимают считанные минуты. Примечательно, что и сами учредители компании iDocs в мир цифрового документооборота попали случайно. Они работали над совершенно другим IT-проектом и раз за разом сталкивались с необходимостью подписания различных бумаг и их отправкой по городам Казахстана. Все это отнимало значительную часть времени и средств, которых на тот момент у компании и без того было немного. Тогда-то его основатели и посетила идея создать электронный документ, подписать его с помощью электронно-цифровой подписи и пустить в оборот в цифровом виде. Мы наивно полагали, что мы инноваторы во всем мире. Где-то 2 недели мы ходили, в общем, пребывали в таком восторге от самих себя, что мы придумали гениальную идею, мы заработаем большие деньги. Правда, через 2 недели мы узнали, что уже есть аналогичные проекты в Америке и в России. Но, тем не менее, в Казахстане такого проекта еще не было. Вскоре разработчики получили грант в размере $100 000 на развитие от Центра коммерциализации технологий при Министерстве образования. И меньше чем за год из небольшого стартапа превратились в качественную интернет-платформу, осуществляющую внешний, юридически значимый электронный документооборот. Если компания не использует нашу систему и впервые слышит о ней, как она может взаимодействовать с той компанией, кто уже использует наш сервис? Все очень просто. Она получает этот документ, подписанный электронной цифровой подписью, на свою почту. То есть мы можем эти документы скачать как PDF, как XML, либо подписать.
Работать с новой системой не сложнее, чем использовать интернет-браузер. Необходимо выбрать в общем списке форму документа, заполнить и сохранить ее, задать маршрут на согласование внутри компании и поставить электронно-цифровую подпись. Документы, подписанные с помощью электронно-цифровой подписи, имеют равнозначную силу наравне с бумажными документами, при условии, что электронно-цифровая подпись, использованная в таком случае, отвечает соответственным критериям, установленным законом. Но при этом следует иметь в виду, что в настоящее время отсутствует необходимость хранения каких-либо бумажных документов, бумажных копий электронного документа, поскольку представляется, что электронный документ, созданный изначально в электронном виде, является оригиналом, подлинником такого документа. За время существования платформы через общую базу прошло свыше 1 200 000 документов, и эта цифра постоянно растет. В разгар рабочего дня в базу попадает до 30 новых документов в минуту. Среди пользователей платформы свыше 300 организаций, в числе которых банки, крупные фармацевтические и логистические компании, ведущие автодилеры и даже небольшие ИП. К любой компании у нас есть свой подход. Если на сайте iDocs компания может подписать любые документы, то сам движок iDocs мы можем прикрутить в любые бизнес-процессы любой компании. Банковское дело далеко не единственная сфера, в которой электронный документооборот необходим для повышения операций с кредитными заявками. Так, национальный управляющий холдинг «Казагро» успешно внедрил интерактивную систему сбора и обработки кредитных заявок, при подаче которых необходим лишь компьютер, подключенный к интернету, и наличие у заявителя электронно-цифровой подписи. Как вы знаете, что с правительства было спущено указание о цифровизации Казахстана, повысить прозрачность подачи подобных кредитных заявок, ускорить процесс рассмотрения кредитных заявок, с последующим которого мы начали работать в сторону автоматизации данного процесса. Подача кредитной заявки в электронном формате чрезвычайно проста. Достаточно заполнить готовую форму на интернет-портале Казагро. При этом часть документов загрузится с портала электронного правительства в автоматическом режиме, а неавтоматизированные документы необходимо прикрепить с компьютера пользователя и подписать ЭЦП. Далее сформированная электронная кредитная заявка отправится в соответствующую дочернюю организацию, а заемщик сможет отслеживать статус заявки на каждом этапе через личный кабинет. Такая система поможет обеим сторонам в половину снизить финансовые и временные затраты. Интерактивная система сбора и обработки кредитных заявок не единственный элемент цифрового документооборота, используемый национальным управляющим холдингом «Казагро». Помимо этой собственной разработки, организация также использует корпоративное решение от компании «Документолог», ведущего столичного поставщика услуг по цифровому документообороту. В 2016 году проанализировали 82 компании наши. На предмет, какое количество документов было создано, сколько времени документы исполнялись. Мы где-то в среднем получили оценку, что в среднем производительность компании или время на согласование и подготовку документов сократилось на 23-25%. То есть производительность компании выросла на 23-25%. В эти 25% входит время на копирование, согласование, поиск документов, принятие управленческих решений и повышение исполнительской дисциплины. Казалось бы, обыденные и элементарные вещи, но если перевести эти 25% в денежный эквивалент, получатся поистине астрономические суммы. Так, при средней заработной плате в 150 тысяч тенге и повышении производительности труда на 25%, компания, состоящая из 20 сотрудников, за год экономит порядка 9 миллионов тенге, тогда как корпорация, состоящая из 1500 человек, может рассчитывать на экономию в 690 миллионов тенге. Возникает закономерный вопрос: если все так перспективно, почему же эту систему многие до сих пор обходят стороной? Информационные технологии сделали огромный рывок за 20 лет. То есть то поколение, которое раньше работало на бумаге и работало, и было эффективным, как-то привыкли работать, им сейчас надо адаптироваться к тому, что сейчас все это вылетает. Но и это можно преодолевать, и это, в принципе, преодолевается.
Среди тех, кто преодолел себя, и это крупная торгово-розничная сеть. На безбумажный документооборот они перешли 3 года назад и уже успели оценить все плюсы технологии. Мы ускорили процессы внутри компании прохождения согласования и подписания тех или иных документов, что, соответственно, влияет на работу торговых центров, то есть одобрение, изменение ценовой политики, проведение акций, внедрение каких-то, то есть оповещения по каким-либо тем или иным изменениям, которые срочно происходят в компании. То есть документальный оборот – это гибкость, информативность и доступность. Зачастую введение электронного документооборота является катализатором собственных инновационных процессов внутри компании. Так, IT-специалисты этой торгово-розничной сети, вдохновившись преимуществами электронного документооборота, решили оптимизировать и другие сферы жизни компании. Их желание вылилось в разработку корпоративного портала и так называемого кабинета поставщика. Наши поставщики будут иметь доступ в нашу систему СЭТ, система электронного документального оборота, выкладывать туда свои документы, счет фактуры, ценовые предложения, коммерческие предложения. В дальнейшем мы планируем на базе СЭДа текущего перенести туда систему проведения торгов. То есть тендерную площадку разместить именно на системе СЭД. А в случае с блокчейн немножко другая ситуация. Даже если... В отличие от внутреннего и внешнего документооборота, применимого абсолютно во всех сферах жизни, третий элемент этой системы – блокчейн – должен использоваться гораздо более узконаправленно. По крайней мере, так считают специалисты. Нужно очень четко понимать, для чего мы создаем систему, кто будет конечными пользователями этой системы и нужны ли нам дополнительные нагрузки на то, чтобы создавать блокчейн-систему. Потому что блокчейн – это не один компьютер или не одна группа серверов, которые централизованно находятся, централизованно управляются и очень, в принципе, достаточно просты в управлении. А это целая экосистема, в которой существует масса людей, и, соответственно, нужно понимать, почему люди должны этим заниматься, почему они должны тратить свои ресурсы, к примеру, на то, чтобы поддерживать эту экосистему, как их заинтересовать. И на самом ли деле эффективно и целесообразно внедрение такой системы для данного проекта. Принцип функционирования системы блокчейн можно продемонстрировать на примере структуры ДНК. В ней имеется собственная цепочка блоков транзакций. При этом после совершения и подтверждения любой операции в цепочку добавляется новый блок. И каждый такой блок, как и клетка ДНК, содержит информацию обо всей сети в целом. Таким образом, технология блокчейн изначально предопределяет невозможность добавления фальшивого блока или изъятия существующего, поскольку это сразу же отразится на всей системе. Это делает новую технологию привлекательной в первую очередь для финансовой сферы. В Казахстане тому уже есть подтверждение. Этим летом Национальный банк республики опубликовал новость о разработке мобильного приложения, которое позволит населению покупать и продавать ценные бумаги на базе блокчейн. Предлагаемое решение позволит гражданам в режиме онлайн покупать и продавать ноты Нацбанка с мобильного телефона, минуя посредников в лице брокеров и дилеров. Никаких налогов и никаких комиссий. Абсолютная ликвидность и никаких ограничений по срокам владения. Номинальная стоимость одной ноты будет определена в размере 100 тенге, что позволит использовать даже небольшие накопления для инвестирования. В настоящее время уже существует достаточная законодательная база для того, чтобы компании использовали электронный документооборот и отказались от бумажного. И в данный момент уже на государственном уровне принимаются значительные шаги для упрощения ведения бизнеса. И на уровне бизнес-сообщества ведутся разговоры по внедрению единой платформы электронного документооборота для того, чтобы обеспечить такой оборот документами не только между субъектами бизнеса, но и между последними и государством. Некоммерческая международная ассоциация по вопросам управления информацией и изображениями, расположенная в Мэриленде, призывает весь мир перейти на безбумажный документооборот уже по одной той причине, что это решение поможет сохранить природные ресурсы. Проведенные специалистами Центра исследования показали, экономия 1 тонны бумаги позволит спасти 17 деревьев, 26 тысяч литров воды, 3 кубических метра земли, 240
40 литров горючего и 4000 киловатт-часа электричества. Таким образом, внедрение цифрового документооборота позволит не только оптимизировать бизнес-процессы и сэкономить как частные, так и государственные средства, но и внесет существенный вклад в сохранение окружающей среды.